welcome back a man who now needs no introduction since I already introduced him, but I'll do it again. Alexander Chekmenov, a renowned Ukrainian photographer who has chronicled life in his country since post-Soviet times for many decades. And it's really important, Alexander, that you're here with us today, that you made the long journey to be with us, because we've been talking extensively about Russia and Ukraine already at this conference. But the difference that you bring here is you are putting a human face on what we're talking about. And so we're really pleased to have a selection of your portraits, 24 of which appeared in an extraordinary spread in the New York Times Magazine just days after Russian tanks rolled into Ukraine. And I do want to talk about some of the portraits that you're going to be showing us. But before I do that, let me pick up where I left off before the break. And I want to ask you, as somebody who has documented the many changes in Ukraine, and particularly post-Soviet life in Ukraine, for around 30 years, what is it about this invasion by Russia that to you feels different? How has it affected you personally? Давайте я скажу, что вторжение России в Украину началось еще в 2014 году. Тогда оно сплотило украинцев, но после вторжения 24 февраля я вам могу сказать точно, что это сплотило нас всех вместе, ну, навсегда. Я думаю, что не только сплотило нас всех между собой, то есть оно сплотило нас с европейским цивилизованным обществом. Absolutely. And it's interesting and important that you talk about the fact that this brought Ukrainians closer together. When I was in Ukraine just last month reporting, I think the thing that struck me the most was the incredible resilience of the Ukrainian people that I met out in the West in particular, where you had thousands and thousands of internally displaced people whose lives had been upended, who were trying to remake their lives, but first and foremost, were incredibly full of solidarity and determination. And that makes me think of the photos that you took. Alexander, can you describe just a little bit, basically, you know, once you got that call from the New York Times Magazine, you went out into the street with your camera, you started shooting. Why did you choose ordinary people? And what is it about these portraits of ordinary people? What kind of story does that tell about your Ukrainian resilience? Ну, смотрите, то, что происходило в Киеве, когда я получил этот заказ, это было похоже на локдаун. Нельзя было выйти и найти людей на улицах. Киев был пустой. Потоки машин уходили из Киева. Точно так же стала беженцем моя дочь, мои друзья, близкие. И была большая проблема найти людей для съемки, для общения. New York Times попросил сделать за 3-4 дня 8, максимум 10 портретов. Я сказал, что это сделать невозможно. Можно найти в день одного, двух, ну максимум трех человек. У меня спросили, ты знаешь, как ты будешь снимать? Я сказал, да. Я много лет снимаю бездомных, для меня эта проблема одна из важнейших. И вот то, что случилось сейчас, большая часть нашей страны, наших людей также стала бездомными. Я решил использовать точно такой же свет и снимал их в таком же стиле. Когда в New York Times увидели первые портреты, они сказали, снимай столько, сколько нужно.
И в конечном итоге было сделано 24 портрета. Написано 24 истории. Понимаете, для меня каждый из этих людей — это герой. Каждый был готов защищать Киев, несмотря на вторжение русских войск. Я сейчас говорю, у меня мороз по коже. Я переживаю это и сейчас. Моя 16-летняя дочь не хотела уезжать из Киева. Она сказала: «Папа, почему я должна покидать свою землю, свой дом, своих друзей? Я буду оставаться здесь». Я хочу сказать вот об одном человеке, он здесь изображен с буханками хлеба. Ему всего-навсего 26 лет. Он сказал, что я должен что-то делать каждый день, чтобы не сойти с ума. Один из них. Да. Вот он, да. Этот человек по сегодняшний день продолжает выпекать хлеб нуждающимся и отправляет до 1000 буханок в день на линию фронта. Is just one of so many examples of people who have faced down extraordinary circumstances. And actually, the mayor of Athens here last night, when he was giving the Athens Democracy Award to President Zelensky of Ukraine, said that heroes are ordinary people who choose to do extraordinary things. Alexander, talk to us, if you would, also about a couple of portraits that you took more recently. These portraits, let me back up just a moment. These portraits that we're looking at right now were taken around March 10th or so. And yeah, if we could show a couple of new ones that Alexander has taken since then, because so much has happened since March 10th. As we know, obviously Russia has been holding referendums in the occupied territories. There's a big so far, solidarity in the West toward Ukraine, but there are also a lot of voices that are questioning, you know, why there should be solidarity. So speak to us, if you would, Alexander, about these new portraits and what does that say about where we are today? Я могу сказать точно, что если первые истории людей, защитников Киева, это были истории людей, которые пережили оккупацию, точнее, они ожидали вход войск, то в данном случае конкретно истории, которые я делаю сейчас, портреты и истории, говорят нам о том, что были совершены военные преступления. На сегодняшний день их уже 98 портретов. Конкретно вот по этому человеку. Это водитель из села Мощун возле Киева. Со своим гражданским другом был расстрелян на пороге его дома. Его друг был убит русскими солдатами. Ни за что. Наверное, только за то, что он был украинцем. С Сергеем поступили по-другому. В него выстрелили трижды, как на охоте. Его ранили в руку, плечо, ногу, после чего он упал. И 6 дней он пролежал на полу своего дома, истекая кровью. Через 6 дней его спасли украинские солдаты. Это было чудо. Когда его выносили из дома,
у порога, у своего крыльца, он увидел свежую могилку. Его друга просто засыпали здесь землей. Он был водителем, это был гражданский человек. Он не представлял никакой опасности. Он был у себя, в своем дворе. Я хочу, чтобы вы показали следующий портрет женщины. If we could show the next slide here. Да, вот эта женщина. Это удивительная история. Я слышал о том, что где-то под Киевом женщину избивали молотком по голове. Вот такой был допрос. Мы нашли эту женщину. Записано видео ее рассказа. Записана ее история. В ее двор въехали три бронемашины, на которых сидели буряты, вооруженные до зубов. Они ограбили ее двор, сожгли несколько домов вокруг, просто из забавы. Это были деревянные дома в Полесье. Она молилась только об одном, чтобы не сожгли ее дом. Так вот, чтобы забрать технику, которая находилась в ее доме, это был квадроцикл, им нужны были ключи. Но ключей не было. Вот они пытали ее до последнего. И когда она молилась Богу, чтобы остаться в живых, сзади она получила удар штык-ножом в руку, насквозь. Она показывала нам это. Но на этом пытки не закончились. То есть вот ее начали избивать молотком по голове методично, спрашивая, где ключи и где находится ее сын. Вот. Ее спасли потом соседи. Она потеряла сознание, упала на пол. Вот. И вы понимаете, это только две истории, которые я вам рассказал. Только две. Их уже 98. Thank you. And it's so important that, you know, you have also been, you know, documenting these atrocities, and as we know, also the international community has come into Ukraine and is doing extensive work on that front. There's a lot of talk about the possibility of war crimes trials, and yet, as I mentioned earlier, I mean, again, in the West, in the United States, there is a huge amount of solidarity for Ukraine, for the most part. But it is true that it's not necessarily universally shared around the world. And what you yourself have documented in terms of what you have seen, you know, what is it that you would say, would try to say, or would want to say to people who are questioning, why should we be involved? We have, this is, you know, because the war that's happening in Ukraine is obviously not only inside of Ukraine, it's rippled out throughout the world. People are feeling the impact of things like high energy prices from Putin's actions. People are questioning, you know, how long their leaders should continue to support this action. Why not just negotiate a settlement with Putin? What would you say to people? What would your perspective be on that you would like to give them? Вы знаете, когда я ехал сюда, мне сказали, что попроси у них оружие. Для полной победы нам нужно оружие, да? В данном случае наше оружие журналистов — это твоя ручка, это твой фотоаппарат и твоя правда,
Это человеческая правда, это человеческие истории этих людей. Они не могут обманывать. Они не политики. Мы имеем очень сильное оружие. Фотоаппарат — это мое оружие. И он стреляет дальше, чем автомат Калашникова. Вы видите выстрелы здесь. Они были также далеко, на другом континенте, в Америке, в Нью-Йорк Таймс. Вот куда стреляет наше оружие. И вот все это случилось в тот момент, когда наше общество, наша страна повернулась лицом к вам, к Европе. Поэтому мы получили удар в спину ножом. Это все, что я вам хочу сказать. Поставьте каждого на место из этих людей. Из мирного неба на голову этим мирным людям сыпятся по сегодняшний день ракеты. Давайте вместе это остановим. Страшно просто смотреть на смерть детей и женщин. Как при отступлении из Бучи было сожжено 5 женских тел и сложено. Это обнаженные женские тела. Это то, что они не успели спрятать. И, наверное, не случайно моя первая выставка была в Гааге. So in that sense, Putin has long said that there was really no Ukrainian nation before, that it all belonged to Russia. But in some ways, would you say that his action, which you say is a continuation from 2014, has in fact kind of created a very solidified Ukrainian nation that indeed wasn't there before? Давайте мы слишком много мы ему приписываем. Нация создалась сама во время войны. Так же, как они громко заявляли о своей первой армии в мире, я думаю, не нужно так высоко ценить человека, который абсолютно не ценит самое главное, самое единственное, что есть у нас, человеческую жизнь и мир. Мир над всеми нашими головами, нашими и вашими. Let me ask you, because we just have a couple of minutes before we wrap up. Of the people that you took photographs of just in the days after Russia invaded, you've been in touch with a couple of them. I mean, how confident are they that Ukraine is going to win this war? Не услышал последнее. Has anything been done to shake their faith? Это, ребята, наша нация. Наша нация непобедима, потому что даже маленькие дети, вот такие и такие, собирают деньги и отправляют их на ЗСУ, на украинскую армию. Okay. Yeah. And let me wind up by asking you, Alexander, how do you think this will end? Нашей победой, однозначно наша победа. Но
Это будет победа всего цивилизованного мира. Это победа света над тьмой, над злом. И соединяйтесь, господа. Это будет наша общая победа. Слава Украине! Вот именно так мы их и победим все вместе. Благодарю вас всех.